Дорогие друзья, всем привет! Меня зовут Даша, рада снова видеть вас на своем YouTube-канале. И сегодня я хочу поговорить с вами о бренде Avon. Мы будем говорить не о косметике, не о том, кем они сейчас стали, а об их винтажных украшениях. Но так как для многих это странно, почему винтаж и Avon, давайте сначала поговорим об истории, посмотрим, какую роль они сыграли в становлении вообще истории развития бизнеса, в становлении, конечно же, сетевого маркетинга, но и в том числе женщин. Потому что вы удивитесь, но для женщин этот бренд сделал многое. Он буквально раскрыл горизонты того, чем они могут заниматься, о чем они могут мечтать и как они могут зарабатывать деньги. Поэтому, пожалуйста, если вам интересно, оставайтесь, подписывайтесь на канал и поехали. История бренда зародилась супер давно. Это 1886 год, Калифорния. Дэвид МакКоннелл открывает такое небольшое, можно сказать, кустарное производство по продаже парфюмерии, ароматов. И, конечно же, в центре всего этого бизнеса, который он начинал так по крупицам строить, была всегда женщина. Он хотел, чтобы все вот эти прекрасные цветочные ароматы, а вначале, когда только продажи начинались, у него было порядка 5 позиций, это белая роза, ландыш, сирень, то есть все, что вот навевает какое-то романтическое настроение. И он просто буквально боготворил женщин, ему хотелось радовать их, делать их еще более счастливыми, поэтому он концентрировался именно на таких парфюмерных ароматах, композициях, вот на всем очень легком. И изначально, кстати, компания называлась абсолютно не Avon, ее название было CPC, это калифорнийская компания по производству парфюма, если перевести на русский язык, и они долгое время вот под этим брендом и производили свои ароматы, но что важно здесь узнать, что изначально сложно сказать, что этот бренд был популярным. Нет, 86-е года для Дэвида это были невероятно сложные времена, потому что, конечно, когда ты начинаешь свое производство, когда у тебя нет каких-то бешеных связей, когда вообще то время для бизнеса и все бизнесы, которые так долго развивались, так долго сейчас находятся с нами, это действительно герои, которым можно поаплодировать, потому что это все было очень сложно, производства были не налажены, если нет связей, сложно их найти, сложно их обрести, и, конечно же, деньги и тогда решали, и у Дэвида, он не может похвастаться тем, что у него были какие-то огромные бюджеты на то, чтобы основать, продвигать свою компанию, поэтому 80-е, 90-е годы для него были супер-супер сложные, и он понимает, что только на производстве непосредственно парфюмерии, на распространении он не сможет выжить, он не сможет в дальнейшем обеспечить свою семью, и он решает, что ему нужно устроиться в книжный магазин. И тогда буквально зарождается концепция этого сетевого маркетинга, этих личных продаж, консультантов, потому что он придумал такой очень интересный ход, очень-очень интересный. Он буквально вкладывает небольшую такую, небольшой пробник своих духов девушкам в подарок, когда они приходят покупать книги. То есть эти магазины были предназначены для достаточно обеспеченных людей, или те люди, которые умеют читать, любят читать, и в целом, книги всегда как-то социальный статус у нас немножечко все-таки ранжируют, и там посетители зачастую были достаточно обеспеченные мужчины, которые приводили прекрасных своих дам, они выбирали себе книгу, роман на вечер, и вот Дэвид так коварненько за спиной у мужей подкладывал вот пробнички, вот такой, во-первых, конечно же, это играло на лояльность, девушки все чаще возвращались, ну и, конечно же, таким образом он смог на всю Калифорнию заявить о своем бренде, заявить о своих ароматах и о том, что, друзья, просто послушайте их, и я уверен, что вы вернетесь, я уверен, что вам они понравятся. И, конечно, тогда изначально рос интерес в целом к его парфюмерии, потому что девушкам нравились эти ароматы, они были легкие, они были воздушные, они были манящими. И первое, что важно, бренд встал на ноги, у него появились покупатели достаточно в большом таком количестве, и что самое главное, эта концепция распространения духов пошла и дальше. То есть девушки приходили и говорили, что им нравится эта концепция, им тоже хочется этим заниматься, и таким образом зародились первые вот такие консультанты, которые предлагали пробники своим подругам, своим друзьям, поставляли их вместе с книгами и так далее. То есть действительно Дэвид просто вот зародил эту традицию, и что классно, мне кажется, это так романтично, так здорово, и многие по-разному сейчас, относятся к продукции Faberlic, Avon и так далее, многие думают, что это там достаточно такой низкий сорт продукции, но мне кажется, так здорово все это зародилось, так трогательно, что я вот действительно прониклась какой-то любовью. Девушки буквально становятся консультантами и поставляют, как я уже сказала, не только в качестве подарка книгам, но и просто занимаются распространением его косметики. И тогда, конечно же, это было ново, это было необычно, и качество товара соответствовало тому, что он просил за свой товар, там был достаточно низкий ценник, и тогда просто, мне кажется, все мужья
друзья возненавидели Дэвида, потому что девушки устроили настоящий бунт. Тогда, в то время, было все очень сложно с тем, что имеет ли девушка права там даже голосовать на выборах, имеет ли девушка право работать и так далее. То есть девушки были действительно достаточно ущемлены в том, как их видит общество и чем они могут заниматься. И именно Дэвид дал им такой, не знаю, светлый билет в будущее. И женщины, как я уже сказала, достаточно обеспеченных мужей, мужья их поддерживали, за что огромное им спасибо, потому что сейчас, возможно, вы бы не жили в том мире, в котором мы с вами живем. И все это начало развиваться, девушки начали становиться на ноги, девушки стали занимать лидирующие позиции вместе с Дэвидом, и так можно сказать, что действительно вот такое целое движение появилось по таким девушкам-лидерам, девушки, которые умеют бизнес, которые знают, как продавать и знают, как убедить тебя, что тебе нужен этот товар. Поэтому тут вот с исторической точки зрения, правда, я вот обещаю, я сниму это видео и куплю что-нибудь в Avon, потому что это прям очень здорово. Посмотрим, как дальше развивался бренд, и лишь в 1929 году компания парфюмерная из Калифорнии становится Avon. Это как раз-таки то название, которое до сих пор носит компания, и известна она именно благодаря ему. Стоит сказать, почему именно Avon. Наверное, вы не задумывались. Это связано с тем, что Шекспир родился в городе Avon, а именно это город Стрэдфорд на Эйвоне, и Дэвид, он безумно любил все, что связано с Шекспиром, все, что связано с Ромео и Джульеттой, потому что вот эта романтическая какая-то, да, красная нить, она все-таки присутствует и как в его бизнесе, и как непосредственно в его жизни, поэтому вот его это все вдохновило, и он решил, что они станут Avon. Ну и, конечно же, все вот эти сокращения, они классно работают до определенного момента, и потом все-таки нужно, чтобы ты ассоциировался с каким-то определенным словом, потому что люди так лучше тебя запоминают, логотип так проще выстраивать, ну и это тоже, конечно же, очень сказалось на развитии бренда. Далее наступают сложные времена для Америки, да, это 30-е, 40-е годы, это экономический кризис, люди беднеют, они начинают меньше себе позволять, но не женщины, но не мы, наши дорогие друзья, потому что есть очень много исследований, они действительно меня просто поразили, что когда наступают сложные с точки зрения экономики и денег и вот этого всего, да, времена, женщины позволяют себе больше. Много было исследований, когда сравнивали, сколько среднестатистическая семья тратит во время каких-то кризисных, да, экономических времен, во время обычных, и именно во время кризиса есть огромный рост на вот, косметическую продукцию, да, это туши, это помады, это ароматы, это все то, что вот делает нас красивее. Все-таки девушка — это сердце семьи, и не случайно она должна быть здравее в такие сложные времена. Поэтому действительно, когда все бизнесы, они просто терпели крах, они терпели огромные убытки, Avon прославился еще громче, еще больше. У них рост выручки вырос на 70%. Вы можете себе представить, когда компании погибают, когда компании закрываются, объявляют себя банкротами. Avon пришел и удвоил, даже практически удвоил свою выручку. Это прям супер здорово. И, конечно же, все это такой классный драйвер для развития, для того, чтобы выпускать что-то новое. И если мы говорим с вами уже о бижутерии, мы тут собрались, чтобы об этом поговорить, то история бижутерии начинается с 1971 года. Они открывают свою линию, наращивают обороты, и уже к 1976 году там действительно просто какой-то невероятный колоссальный успех. Они выпускают по 25 коллекций в год, по 10 примерно, да, айтемов в месяц. То есть это огромное количество винтажных украшений. И вот украшения, которые были с 70-е по 90-е, середина 90-х, это те украшения, которые невероятно ценятся и коллекционерами, и просто теми, кто до сих пор их носит, кто до сих пор имеет возможность их купить, потому что тогда, во-первых, начнем с того, что украшения Avon сами не производили украшения, у них не было просто на это сил физических, они брали на подряд людей. И они брали супер известные в то время компании, которые производили ведущие, очень оцененные уже экспертами, да, винтажные украшения, которые в дальнейшем стали винтажом и сейчас стоят больших денег. Они у них закупали все это, закупали материалы, рабочие силы, станки оплачивали, вот, работу, да, их рабочих и все прочее, и просто использовали уже свое клеймо. Тогда они начали уже использовать клеймо Avon, если это была какая-то коллаборация, потому что они очень много делали коллаборации со звездами, с какими-то влиятельными личностями. Например, в 90-х была коллекция с Элизабет Тейлор, и это просто одно
из самых вообще каких-то невероятных открытий было для Avon. Это была коллекция, приуроченная животным, и сейчас некоторые позиции доходят до $1000, а то и больше, да, зависит от сохранности. Поэтому, когда это были какие-то коллаборации, они еще ставили инициалы человека, который все это разрабатывал. И если говорить об Элизабет Тейлор, то она действительно все это контролировала. Не как сейчас, да, вот я не знаю, кто-нибудь становится рекламным лицом, и дай бог, что они посмотрят состав, все это протестируют и так далее. Зачастую просто подписывается контракт, оплачиваются деньги, и ты клеишься на упаковку чего-либо. Тогда все было по-другому, тогда люди были более как-то нацелены на результат, а не на деньги, наверное, да, не на финансовые какие-то исходы. И говорят, что Элизабет Тейлор, она даже взвешивала каждое украшение. Вы можете себе представить, потому что винтажные украшения, как мы уже с вами обсуждали в предыдущем видео. И, кстати, вот эта подвесочка Живанши у меня из предыдущего видео, если не смотрели, то ссылочка обязательно сейчас всплывет перед вами, пожалуйста, перейдите, посмотрите, тоже очень интересно, просто достойные украшения, рассказала о них в отдельном видео, и все вот эти винтажные украшения, они достаточно массивные, и это говорит о том, что это настоящее украшение, что там действительно хорошие металлы использованы, что там достаточное количество металлов, если мы говорим о драгоценных металлах, то есть, да, это то, что как раз-таки сейчас такой важный параметр, чтобы отличить подделку винтажного украшения и настоящее винтажное украшение. И Элизабет Тейлор, она взвешивала каждую позицию и приходила и говорила: ребят, тут не хватает, мы это не даем в продажу. И вот это, конечно, супер вдохновляет, это то, вот, мне кажется, к чему мы должны вернуться. Поэтому, пожалуйста, если меня смотрят какие-то селебрити, давайте-ка все взвешивать, давайте-ка все проверять. Потому что, ну, все-таки люди, когда покупают, они хотят купить не просто этикетку, хотя зачастую так и происходит, но они хотят купить то, что ты одобрил, то, что тебе нравится. Поэтому здесь, конечно, в Avon вот это все супер классно, там куча фотографий, где Элизабет Тейлор все это просматривает, в общем, здорово. И они становились просто невероятно популярными, но, к сожалению, сейчас все это превратилось в то, что вы знаете. Если вы откроете, да, там, сайт Avon, посмотрите, они тоже до сих пор производят бижутерию, но, конечно же, это качество просто не сравнится с тем, что было раньше, потому что, например, раньше, как мы уже обсудили, производили очень известные бренды украшения для Avon, это как сейчас, допустим, не знаю, ну, Tiffany прям слишком, да, но вот представьте, что Tiffany только подешевле, и вот они производят что-то для Avon, ну, конечно же, вы побежите покупать, конечно же, да. Это как вот коллекции, да, были, например, Moschino и H&M, у них были украшения, к сожалению, H&M, я думаю, сам это все делал, но непосредственно хотя бы за дизайном люди, да, шли, потому что дизайнеры из Moschino, они принимали участие, то есть это была такая интересная коллективная история, которую можно коллекционировать, которую можно потом перепродать или вообще сохранить и оставить такое классное наследство для своих близких. И сейчас, к сожалению, вся концепция Avon, она осталась только вот на этом сетевом маркетинге, она осталась только на то, что мы зачастую критикуем. Но теперь, друзья, я думаю, что у вас будет такой огромный багаж того, что я рассказала, и, возможно, вы поменяете немножко свое мнение, потому что, ну, меня очень сильно эта история впечатлила. В общем, пока я монтировала это видео, я поняла, что оно получается слишком долгим, поэтому решила его разделить на две части. И совсем скоро вы увидите мою небольшую, но такую внушительную для меня коллекцию винтажных украшений от Avon. Поэтому, пожалуйста, если видео вам понравилось, оно было вам интересно, то подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии, и увидимся совсем скоро в новом видео. Пока!